В мире существует более 7000 языков, объединенных в различные семьи и группы. В число крупных языковых семей входят тюркские языки, общее число носителей которых составляет более 180 миллионов человек. Тюркоязычные народы населяют огромные пространства Евразии, от побережья Северного Ледовитого океана в Якутии до Персидского залива в Иране и от Балканских гор в Болгарии до Тибета в Китае. Одним из древних тюркских наречий является башкирский язык. С какого периода времени начался отсчет его истории? Изменялся ли он в течение веков? И как формировалась его литературная форма? Все ныне существующие языки имеют своих предков. В этом смысле все они древние. Как же тогда определять возраст конкретного языка? Иногда используют статистические методы. Или же за точку отсчета берут первое упоминание о нем. Например, понятие «русский язык» впервые появляется в церковной литературе XI века. Следовательно, с этого момента он начинает позиционироваться как отдельно от прочих славянских племен наречия. По аналогии с приведенным выше примером проследим появление башкирского языка. В середине VI века возник тюркский каганат. Первая Евразийская империя, охватывавшая степной пояс Евразии от Желтого моря на востоке до Черного моря на западе. В число объединений, входивших в его состав, были племена агузов, а в числе последних китайская хроника VII века Суйшу зафиксировала племя Башу-Кили, то есть башкорт. Суйшу – официальная хроника династии Суй, составленная группой китайских историков в 636 году. Если башкиры как этнос существовали уже в VII веке, то само понятие «башкирский язык» впервые прозвучало 400 лет спустя выдающимся тюркским филологом Махмудом аль-Кашгари. Махмуд аль-Кашгари – филолог XI века, родившийся в городе Барсхан на территории Караханидского государства, автор энциклопедического словаря «Диван Лугат ат-Тюрк» – собрание тюркских наречий, составленного в 1074 году. Махмуд аль-Кашгари относил башкир к 20 основным и крупнейшим тюркским народам, происходившим от мифического тюрка, сына Яфета, сына Ноя. Он писал: а у кыргызов, кыпчаков, агузов, тухски, ягма, чигилей, аграков, чаруков чистый и единственный тюркский язык. Язык емеков и башкир близок к их языку. Уже тогда их язык, по всей видимости, сочетал и агузские, и кипчакские черты, то есть то, что мы видим сейчас. Потому что кимаки – это непосредственные предшественники кипчаков, которые расселились дальше на запад. Это в языковом плане они, по всей видимости, были кипчакоязычными. Гузы – это предки агузских народов, туркменов, азербайджанцев, турок. И, соответственно, близость одновременно и к языку гузов, и к языку кимаков для языка средневековых башкир показывает, что классификационно башкирский язык, язык башкир с того момента, с XI века, каких-то больших изменений, каких-то больших перемен не претерпел. В коллективной монографии «Сравнительно-историческая грамматика тюркских языков», написанной под редакцией ведущего российского лингвиста-тюрколога Анны Дебо, говорится: башкирский язык, скорее всего агузский в своей основе, подвергался неоднократной кыпчакизации в домонгольский период, в золотоордынский период. Самоназвание башкир в ряду тюркских этнонимов, имеющих ныне живых носителей, входит в число самых ранних по времени упоминаний в письменных источниках. Из 20 тюркских народов, которых Махмуд аль-Кашгари считал основными, большинство не сохранилось до сего дня. Исчезли агузы, кимаки, хазары, волжские булгары, печенеги. Однако их современники-башкиры существуют до сего дня. Когда же произошло отделение башкирского языка от общетюркского массива? Согласно классификации, построенной Анной Владимировной Дебо на основании морфологических и лексических особенностей тюркских языков, датой отделения башкирского языка от массы родственных языков
Высчитывается, реконструируется эта дата как примерно 1020 год. То есть это буквально полвека до сообщения Махмуда аль-Кашгари. Язык башкир в XI веке мало чем отличался, по всей видимости, от языка хаканийских тюрок, то есть от языка правящей династии Караханидского государства и от языка тогдашней письменной, элитарной такой литературы. И еще меньше он, по всей видимости, отличался от разговорных языков гузов и кимаков. Чтобы представить себе его звучание, следует прочитать несколько поговорок и выражений из собрания тюркских наречий Махмуда аль-Кашгари. Алымчи арслан, беремчи сычкан, кредитор лев, должник мышь. Муны телемесе, сын айруна карек. Если не хочешь этого, чего же ты хочешь? Карбус эрешды, таглар сувы акажды. Растаяли снег и лед, с гор потекли воды. Фонетические особенности, которые характерны для современного башкирского литературного, прежде всего, языка и тех говоров, которые положены в его основу, считается, что они возникли вообще достаточно поздно. То есть это языковые инновации. И для раннего языкового состояния, для праязыкового состояния, реконструируемого для башкирского языка, когда его язык-предок начал выделяться из общей массы кипчакских языков, тюркских языков, они характерны не были. То есть это результат длительного исторического развития башкирского языка в отрыве уже от основной массы, от остальных близко родственных тюркских языков. То есть совершенно точно нельзя говорить, что 1000 лет назад предки башкир говорили на языке, в котором были межзубные согласные, был спирант-хэ и так далее. Данные положения нашли отражение в монографии «Кыпчакские языки Урала-Поволжья», авторами которой являются лингвисты Олег Мудрак и Фирдаус Хисамиддинова. Ученые констатируют, что северо-западный диалект, демонстрирующий наибольшее сходство с протюркскими нормами, зафиксировал более раннее состояние башкирского языка. Остается выяснить причину перехода протюркского или древнебашкирского звука «с» в межзубный «th», как в английском think – «думать», а затем в «х», что характерно для южного и северо-восточного диалектов башкирского языка, положенных в основу современного литературного. Прежде считалось, что в основе названных переходов было субстратное явление, вызванное либо влиянием угорских племен, либо восточно-иранских племен Алана-Сармат, участвовавших в этногенезе башкир. Это типологически распространенное явление, переход в начале и в интервокале слова «х». Значит, это явление у нас для близких территорий зафиксировано для древнеиранского состояния, да. Обычно специалисты по башкирскому языку его связывают с иранским именно явлением, но это не может быть, потому что слишком большой временной разрыв. В туркменском, в центральных говорах у нас прошел процесс перехода с межзубный. То есть это то, что мы имеем в южном диалекте башкирского языка, допустим, и там позиционно в разных местах башкирского слова в других диалектах. И эта картинка, вот для туркменского она имеет чисто реальный характер, то есть вот там на центральных говорах она прошла, а на периферийных нет, то есть это инновационный процесс. Он переживался явно отдельно от башкирского, потому что на башкирских говорах мы тоже видим его очень хорошо как вещь, которая движется от центра к периферии, а это ровно ситуация, распространения территориальной инновации обычно. Это вот в лингвогеографии довольно известная вещь. Таким образом, переход древнебашкирского звука «с» в межзубный звук «th»
а затем в «х», скорее всего, был естественным процессом, обусловленным внутренними причинами. Однако он носил инновационный характер, охватил юго-восток и северо-восток, частично коснулся башкир Демской долины, но не успел затронуть речь башкир северо-западной части исторической Башкирии. Нисек барһың, тик шулай бул, окшама бүтәндәргә. Нисек барһың, тик шулай бул, окшама бүтәндәргә. Ничек барсың, тик шулай бул, ошама бүтәннәргә. В какой период начался отмеченный выше процесс фонетических инноваций и оформления современных диалектов башкирского языка? Единственная известная мне модель исторического развития кипчакских, тюркских языков Урала-Поволжья была построена Олегом Алексеевичем Мудраком и Фирдаус Гельмединовной Хисамиддиновой. Выделение, собственно, северо-западного диалекта башкирского языка и двух других диалектов, которые легли в основу литературного языка, они датируют вообще 15-16 веками, то есть очень поздним временем. И как показывает их модель, формирование вот этих межзубных звуков, формирование вот этих переходов, и их, собственно, все эти переходы завершились только или даже в XVIII веке. Все литературное наследие башкирского народа, оставленное такими поэтами и писателями, как Кул-Гали, Мавля Кулуй, Салават Юлаев, Тадж-ад-Дин Ялчигул, Акмулла, Али Чукури, Мухаммед Салим Умедбаев, написано на региональном варианте литературного языка тюрки или старобашкирском, наиболее близком к северо-западному диалекту. Однако наступил XIX век, а с ним пришла эпоха национализма, идеи национального государства и языковой унификации. В Германии и Италии с их чрезвычайным языковым разнообразием были сформированы единые литературные языки. В основу итальянского был положен тосканский диалект, а в основу немецкого – верхненемецкие говоры. Аналогичные процессы протекали в Башкирии, где также шла полемика относительно того, какой из диалектов должен быть взят за основу. Первым в конце XIX века высказался историк и писатель Гарифулла Кииков, который начал самостоятельно вводить в употребление народную лексику и на этом основании называл язык своих произведений чистым башкирским языком – тач-башкорча. Арифуллах Кииков, 1861-1918. Родился в ауле Чукур нынешнего Тытышлинского района Республики Башкортостан. Сын башкирского поэта и суфийского шейха Али Чукури из рода Иректы, Каратабын. Свой вариант новобашкирского литературного языка в 1916 году предложил Шейхзада Бабич, написавший стихотворение «Я жду» на одном из говоров юго-восточных башкир, тем самым отойдя от вековых норм языка тюрки. Шейхзада Бабич, 1895-1919, классик башкирской литературы национального периода, политический деятель и журналист. Происходил из башкир рода Канглы, аула Кигазы-Тамак, нынешнего Мишкинского района Республики Башкортостан. Очевидно, Шейхзада Бабич находился под влиянием общего мнения русских ученых о том, что чистый изначальный башкирский язык сохранился лишь среди степных и горных башкир Оренбургской губернии. Язык башкир Уфимской губернии им представлялся испорченным под влиянием соседних народностей, в первую очередь казанских татар и мишарий. Подобная точка зрения являлась ошибочной. Плотной такой взаимосвязи населения северо-западного Башкортостана с населением Казанского края ее на самом деле не наблюдалось. То есть переселения, хотя и имели место, они не были такими масштабными, чтобы полностью перестроить языковую систему. Нельзя упускать из виду и того факта, что, согласно данным эпиграфики, население Среднего Поволжья вплоть до 15 века говорило на языке булгарского типа, на языке, близком к современному чувашскому.
Действительно, эпитафии волжских булгар, являющиеся единственным источником о природе языка местного населения, звучат вполне по-чувашски, хотя написаны арабскими буквами. Потомки носителей этой речи еще в 17-18 веках в исторических документах, как и со стороны окружающих народов, именовались чувашами, хотя в отличие от коренного населения современной Чувашии являлись мусульманами. Русский историк Василий Татищев писал: «Вниз по реке Волги чуваши, древние болгары, наполняли весь уезд Казанский и Симбирский». Таким образом, не северо-западный диалект башкирского языка испытал влияние языка казанских татар, а скорее наоборот. И только в годы Казанского ханства, только в Казанском ханстве под влиянием многочисленных переселенцев, которые образовывали элиту этого государства, выходцев из Нижнего Поволжья, из Крыма, из Ногайской Орды, выходцев из Башкирии, из Сибири, только в 15-16 веках произошла уже полная бесповоротная кипчакизация населения Среднего Поволжья, и только где-то в 15 веке действительно сформировался тот язык, который сейчас называется средним диалектом татарского языка. Причем, по всей видимости, переход на кипчакский язык предков казанских татар и предков мишарей – это были два разных процесса, которые слились уже под одной языковой, под крышей одного литературного языка только в 20 веке. Что касается этнонима «татар», то он закрепился за мусульманским населением Поволжья лишь в начале 20 века, причем во многом благодаря стереотипным представлениям русского окружения. Само представление о том, что все население Среднего Поволжья, говорящее на кипчакском языке, является носителями татарского языка, само представление о том, что существует татарский язык, оно сформировалось очень поздно, то есть уже только в XIX веке, причем оно является наносным, оно является усвоенным, оно пришло из лексикона, из обихода русских исследователей края, и только потом было принято на вооружение местными просветителями, прежде всего представителями джадидского обновленческого образования, и, соответственно, пошло в народ очень поздно, чуть больше 100 лет назад. Этому предшествовала довольно длительная общественная полемика. Отец татарской нации, историк и богослов XIX века Шихаб ад-Дин Марджани, сетовал относительно того, что казанские мусульмане, по его словам, избегают называть себя татарами, принимая это за порок. Более того, поднимают шум и скандал, заявляя, что они не татары, а мусульмане. Академик Василий Бартольд писал: «На Волге местная интеллигенция после некоторых споров приняла слово «татар» как название своего народа, вследствие чего возникла Татарская республика». После образования Башкирской и Татарской республик начался процесс формирования национальных языков, являвшихся одновременно государственными и литературными. Конструкторы обоих языков, башкирского и татарского, отступили от норм общего для них литературного языка тюрки, которым их предки пользовались несколько столетий. При нормировании башкирского языка исходили из принципа достижения максимальной непохожести на татарский язык. Первоначально акты башкирского правительства и Башревкома в 1917-20 годах составлялись на тюрки, считавшимся официальным башкирским языком. Однако после гражданской войны все изменилось. Тюркские народы до этого к такой идее в принципе не подходили, то есть тюркским народам было вполне нормально и вполне естественно считать себя по отдельности крымскими татарами, азербайджанцами, турками, казахами, туркменами и так далее, и при этом использовать один литературный язык. Ну, потому что он унаследован от предков, потому что за ним стоит тысячелетняя традиция и так далее. И одной из целей языкового строительства в 20-е годы 20 века было не только снабдить каждую республику и каждую нацию этой республики своим специальным отдельным языком, не похожим на все остальные, но и оторвать, отделить каждую из этих наций, каждый из этих народов от раннего средневекового наследия, которое объявлялось реакционным, которое было очень религиозным и
соответственно, сформировать в итоге новое, совершенно советское уже сознание. В конечном итоге было решено взять за основу нового литературного языка южные и северо-восточные диалекты, а северо-западный, наиболее близкий к тюрки, то есть к старобашкирскому литературному языку, не брать в расчет. С точки зрения теории национализма, такой шаг был вполне логичен, так как идентифицирующим показателем теперь являлся национальный язык, заменивший прежние на диалектные койне. В XIX-XX веках народы мира тем и занимались, что маркировали границы своих национальных проектов с помощью этого изобретения. Сначала нация самоопределяется, народ побеждает, условно говоря, там какого-нибудь короля, создает национальное государство, в котором все участвуют, все солидарны. Затем нация стандартизирует свой язык. Это может быть научное решение, как в ряде языков. Это может быть стандартизация на основе языка столицы или стандартизация на основе какого-нибудь патриотичного, гениального художественного произведения. Все эти варианты работают, все эти варианты происходили. Дальше происходит насаждение этого стандартизированного национального языка через систему образования. Причем, как правило, очень жесткими методами, что на диалектах говорить запрещают, на языках меньшинств говорить запрещают, и за этим следуют жестокие очень санкции. Политика лингвистического национализма жестко проводилась властями Татарской АССР, на территории которой в 1920 году проживало более 120 тысяч башкир, а через 6 лет, по итогам всесоюзной переписи 1926 года, осталось всего лишь 1800 человек. В связи с активной историей 20 века и искоренением никому не нужных говоров и тех самых, мы не знаем, где сейчас в Татарстане живут местные татары, а где живут башкиры, но мы догадываемся, что как 100 лет назад они жили совместно, так они и живут. Но вот прицельно сказать, где кончается один язык и начинается другой, чисто географически, мы сейчас не можем. Также в северо-западные говоры входит язык башкир, которые проживают в Пермском крае, гаинских башкир. В башкирской АССР языковая политика, напротив, была очень либеральной к нетитульным этносам, но довольно небрежительной по отношению к титульному. Так, школьным образованием на татарском языке были охвачены не только селения выходцев из Казанского края и Мишарий, но, что удивительно, весь регион проживания северо-западных башкир. Кроме того, татарская школа проникла в районы компактного расселения башкир на территории Пермского края, Свердловской и Оренбургской областей. Логика властей Башкирской АССР была ошибочна на уровне методологических подходов, которые, в свою очередь, были основаны на ложных посылах, господствовавших в тогдашней науке. Благодаря дореволюционным языковедам и этнографам, таким как Катанов, Бессонов, Катаринский, сформировалось мнение, что язык северо-западных башкир не является чистым из-за внешних влияний. Поэтому, с точки зрения узкого лингвистического пуризма, они не представляли ценности для башкирской социалистической нации. В конце концов, какая разница, с каким языком на устах трудящиеся придут к концу истории, то бишь к победе коммунизма? Тогда вообще не будет никаких наций. Однако, как мы уже знаем, конца истории не случилось, и последствия близорукой языковой политики вскоре дали о себе знать. В 50-е годы прошлого века первым забил тревогу башкирский языковед Тагир Баишев, автор монографии «Башкирские диалекты в их отношении к литературному языку». Тагир Галямович Баишев, 1886-1974, башкирский лингвист, диалектолог, тюрколог, кандидат филологических наук. Родился в деревне Халилово нынешнего Дуванского района Республики Башкортостан. Башкир рода Сарт. Баишев уже показал, что северо-западный диалект башкирского языка, он существует, он может быть выделен по группе морфологических и фонетических параметров, и он существует. Баишев поднял вопрос о том, что, вообще-то неправильно, когда треть башкирского населения не имеет возможности обучаться на своем
стандартизированном государственном языке. Но Баишев при этом работал, он бывал в экспедициях во всех этих районах и в 30-е годы, и в 50-е. Он понимал, что ни население не готово к тому, чтобы взять просто и перейти на литературный язык, ни учителя к этому не готовы. Почему? Потому что, как Баишев пишет, в экспедиции 1954 года он увидел, что местное население считает свой язык, вот, на котором они говорят, нормальным башкирским. А вот тот, который по радио, он тоже башкирский, но чужой какой-то. Резкие и далекие от политкорректности обращения Баишева в ЦК КПСС и Академии наук СССР относительно проблемы северо-западных башкир вызвали сильнейший резонанс в республике, власти которой были вынуждены рассматривать данный вопрос на закрытом заседании Башкирского обкома партии 24 мая 1957 года. На повестку дня были вынесены следующие вопросы: о литературном языке для западных и северо-западных башкир, о насильственной ассимиляции, татаризации башкир, о выращивании кадров из башкир западных и северо-западных районов Башкирии, о заботе о башкирах в других областях Советского Союза. Баишев предлагал два варианта решения проблемы. Первым вариантом он называл преподавание и ведение обучения на литературном языке, которое так и не прижилось там. А вторым вариантом он предлагал кодификацию, стандартизацию северо-западного диалекта, то есть создание еще одного варианта башкирского языка для северо-запада по образцу Марийской ССР, как он считал, Осетинской ССР и так далее. И на закрытом заседании Башкирского обкома КПСС Баишева просто обвинили в непонимании советской национальной политики, в национализме, в элементарном отсутствии образования и так далее, и административно просто этот вопрос закрыли. В 70-е и 80-е годы проблема северо-западных башкир была вновь актуализирована первым секретарем Башкирского обкома Медхатом Шакировым. Однако эта запоздалая попытка решения вопроса также не увенчалась успехом из-за начавшейся перестройки. Появившиеся к этому времени националистические организации «Татарский общественный центр» и «Союз татарской молодежи» стали призывать к нарушению территориальной целостности Башкортостана, требуя отделения его северо-западной части. Сотрудники академических учреждений Татарстана, писатели и журналисты издавали различные опусы, в которых не только искажалась история, но и отрицалось само существование башкир как народа. Однако многонациональное население Башкортостана не поддалось на провокации. Biz үзебез башкортлар, күп ыруга баш йортлар. Бездә гәүһәр, бездә яуһәр, Бездә һәрбер аштыктар. За более чем 1000 лет истории башкирский язык прошел через множество внутренних трансформаций, испытал влияние различных культур и религиозных систем: тюркского тенгризма, иранского маздеизма, ислама. Башкирская речь в раннем Средневековье фиксировалась с помощью тюркской руники, затем арабского письма, в 20 веке на латинице и, наконец, кириллице. Сменилось несколько форм письменности и политических систем. Тем не менее, сам язык сохранился. Ныне перед его носителями стоит задача его дальнейшего сохранения и развития с учетом всех ошибок прошлого.